выглядят мультяшные породы собак в реальной жизни. Спайк из мультика Том и Джерри – английский бульдог. Эти собаки – домоседы, обладающие спокойным темпераментом и уравновешенным характером. Очень сообразительны, легко обучаемы, подвижны, однако при этом часто ленивы и любят поспать. Скуби-Ду из мультфильмов о приключениях Скуби-Ду и его друзей – датский дог. Это добрая, ласковая собака, верная по отношению к своей семье и близким друзьям семьи, которые часто приходят в гости. Макс из мультфильма «Тайная жизнь домашних животных» Джек Рассел терьер. Эти собаки имеют самостоятельный, иногда упрямый характер. Они бесстрашны, неутомимы и выносливы. Одним словом, эта порода настоящий